А в компанию я пришла на продукт. Причем я пришла на продукт не себе, а своему любимому человеку. В общем, меня в компанию привела любовь. Потому что у него были большие проблемы по здоровью. И я слышала, мне говорили об этом, но я как от мух назойливых отмазывалась, отпрыгивалась, посылала куда подальше. Но когда мне показали коротенький ролик Евгения Исаева, вот эта Женечка, которого я сейчас так обожаю, его вебинары, я смотрю, я впитываю как губка, я на них сижу, я так благодарна ему за это. И когда мне показали коротенький ролик где-то в статусе, я сказала, вот это оно, мы вот это сейчас будем пробовать. Начала рыть в интернете, нашла ролик Ахмеджана. Я тогда не знала, как его зовут, я называла его дядька в шляпе. Мы его посмотрели, я говорю, давай начнем пить, давай что-то будем делать. Потому что нельзя с такой одышкой жить, это вообще невозможно. Там 2 стента у него была операция. Вот. И когда на 2-ю неделю приема он мне звонит, а я слышу, я говорю, а где одышка? Он говорит, а нету, вы знаете, у меня слезы полились с радости. Я говорю, я просто в шоке. А продукт я брала просто так, как клиент. Даже я не регистрировалась, ничего. Я говорю, не надо мне вот этих регистраций ваших, ничего я не хочу. Мне только дайте продукт. И вот 2 упаковки я вот так вот взяла. Получили мы шикарный результат. И тут до меня дошло. Надо посмотреть маркетинг. А что там? Что там за рефералка? А что там еще? В общем, потихонечку начала разбираться, взяла уже себе, до меня очередь дошла, у меня у самой шикарные результаты пошли. Я просто вот их устану здесь перечислять, занимать время просто не хочу. Нет, все. не занимаешь наше время, у нас этому время посвящено как раз. Ой, тогда слушайте, у меня, во-первых, началась чистка, что сейчас наблюдается у всех моих партнеров поголовно. Началась чистка, сбросила 3 килограмма за неделю приема. У меня нормализовался сон, я начала отключаться, как младенец, спать до утра. У меня прошли эти судороги, которые меня так мучили по ночам. А потом так ноги болели, как будто я не знаю, чем занималась. Вот это вообще... У меня прошло уплотнение на груди, которое меня очень сильно беспокоило, но я в больнице не хожу, поэтому я не могу предоставить вот эти документы, но они мне прошли. Прошло вот это... У меня прошел ужасный кашель, который... Когда меня вот девочки на работе отправляли уже в тубдиспансер. Идите, говорит, проверься уже, заколебала ты со своим вот этим кашлем. Он прошел... Ой, я не знаю, у меня просто зашквал эмоций. Это просто чудо. Я вообще пришла сюда на суставы и сосуды, потому что у меня грыжи эти межпозвонковые. И когда я в этот раз копала картошку, я никому не дала лопату, я говорю, я посмотрю, как она у меня, водород подействовал на спину. И знаете, я утром встала, я даже не почувствовала, я даже забыла, что я ее копала. И вот такие удивительные вещи, они просто, это невозможно молчать. Мне, конечно, хочется делиться, но и у меня окружение тоже замечает это. Самая прикольная продажа, подписка вернее, у меня была вчера, когда я зашла в магазин, встретила женщину, которую я не видела полгода. А, знаете, первый ее вопрос был, что у тебя с лицом? Я говорю, а что у меня с лицом? Она говорит, ты что, у тебя нет морщин, где твои брыли? Я говорю, не знаю. Что ты пьешь, что ты ешь? Я говорю, я ничего, кроме водорода, не принимаю.